Послушайте, пожалуйста, сейчас на французском языке, что как раз Европарламент находится на территории, где французскоязычное население. Послушайте, пожалуйста. Chers leaders de la grande nation, symbole de la liberté et de la démocratie dans le monde, George Soros. Votre nom dans le monde, y compris en Ukraine, est entré à jamais dans l'histoire. C'est grâce à votre soutien que la révolution orange a gagné en Ukraine et moi, en tant que père de 3 familles juives et du côté de ma mère, l'Exar. J'ai été le premier homme de la région de Vinnytsia à me tenir debout avec sa femme, épaule contre épaule, sur le SHCHI de la faction Notre Ukraine, de l'autre côté de la ville. Puis du bâtiment de l'administration régionale, jusqu'à la fin de la victoire. Nous avons remercié jusqu'à 24 millions de citoyens ukrainiens pour leur soutien pour défendre leurs droits et leur liberté et nous avons gagné avec fierté. Mais je n'ai pas changé d'avis. Ce qui n'est pas arrivé à moi et aux membres de ma famille juive. Vous êtes pour moi, en tant que père de la démocratie, la personne la plus proche dans mes cœurs. Aujourd'hui, votre soutien est nécessaire pour préserver la démocratie en Europe où vous êtes né. L'avènement de la vengeance sous la direction de Viktor Orban est un défi direct à la victoire de Trump et à la défaite de l'Ukraine et d'Israël sur le champ de bataille. Sauvez la démocratie européenne aujourd'hui entre vos mains et demain il sera trop tard. Vous pouvez voir May en personne comme votre fan dans les histoires vidéo dont je suis l'auteur sous le nom, pas l'activité parlementaire du député Prodivus. Mais notre richesse avec votre soutien a entraîné pour de l'argent Trump une personne inadéquate que vous avez cyniquement commentée. Sous le pouvoir de Viktor Yushchenko, Donald Trump et Viktor Orban avec un soutien élevé de VV Poutine et Anatoly Medvedev ont inondé la révolution orange et en 2009 ont faussement assuré la victoire de Yanukovych et en 2012. Quand Anatoly Medvedev est devenu président de la Fédération de Russie, il avec l'aide financière de Trump par l'intermédiaire de Viktor Orban, une personne proche de Yanukovych. Poutine et Trump ont faussement créé l'accord de Kharkiv. Medvedev a formellement promis à Yanukovych 18 milliards de dollars américains mais a dit à Yanukovych que cet argent n'était pas le nôtre. Nous avons convenu avec Trump qu'il vous accorderait ce montant de crédit. Mais Trump ne vous fait pas confiance, et Viktor Orban et moi avons décidé que vous, en tant que subvention de votre part à nous et de nous à Trump, pour la première tranche de tous les objets stratégiques de l'Ukraine, serait inscrit au bilan de la Fédération de Russie jusqu'au remboursement du prêt avec intérêt. Mon avocate Tatiana Vadimovna Brovko, juge qui travaillait comme adjointe de l'administration judiciaire de l'Ukraine. Ces faux accords de saisie pacifique de l'Ukraine sont tombés entre ses mains et elle les a cachés et à partir du motif de cet accord nous avons préparé un documentaire. Mais toutes les chaînes de télévision et les journalistes avaient peur de le diffuser. Le 19 février, l'histoire, pas l'activité parlementaire du député Prodivus, a été diffusée sur la chaîne de télévision 1+1 en partie mais est devenue un coup dur pour le système criminel de corruption de contrebande et la pyramide financière de Poutine. Trump, Orban, Yanukovych, Azarov et leur fils, Prodivus versus, frère Surkis, Medvedchuk et d'autres et chacun d'eux a perdu jusqu'à 1 milliard de dollars américains en Ukraine. Mais cette bande de mon avocat en utilisant une substance chimique éliminée, mon fils et moi avons été paralysés par ces substances. Mon adresse email, lexarkarina@gmail.com mot de passe. Krignalexar2002@gmail.com Adafagi. Allemagne, S. Bruchkobel, Winderkerweg 15 Inde, 63 486. Вы это слышали. Я обращаюсь к господину великий лидера нации Джордж Сороса.
и команда успешная Байдена. Пожалуйста, сегодня демократия в Европе под угрозой. Переходы Орбана в органах Евросоюза – это вызов к победе Трампа. Это вызов к поражению Украины на поле боя. Это вызов поражения Израиля на поле боя с Ираном и Ливан и Хамас. Мы в сложное время находимся. Трамп и Орбан, они хотят уничтожить Европу. Им это не устраивает. Это друзья Путина. Они как бы себе не рисуют, их доверять нельзя. Они показали себе. Орбан взялся, поехал, фантазия сделал, не советоваться с Евросоюзом в Украине и себе делал посредником формально. А целью была совсем другой. Он поехал к Путину, чтобы заказать от него, попросить помощь, чтобы как-нибудь делать от Трампа президента. Иначе мы пропадем. А Трамп ему сказал, у нас находится в заведении камера наблюдения и звукозаписи. Молчи, что-нибудь придумаю. Вот он придумал, вспомнил, что в сценарии Евромайдан 2014 год и 2013, который снайпера по заданиям 2 человека российской агентуры, которые он поставил, один министр внутренних дел Захарченко, а второй начальник СБУ Украины Якименко Александр Григорьевич. Эти двое дали задание от Путина, от Медведчука и Януковича, Азарова, что стрелять своих по ушам, вот как вот взял Орбан такой же фасон и по ушам дали это же снайпера Трампу. А своим дали по сердцам. Значит, наши дали по сердцам. Все 171 человек недалеко от меня погибли. Вы что думаете? Надо помочь Европе. Надо ни в коем случае не согласиться к переходу Орбана. Его надо отдать в уголовную ответственность, предъявить против него уголовное дело по международным преступлениям. Есть еще. И за Трампа обязательно. Он не только продал в Грузии, который встретился с Саакашвили, и тайно отдал Путину. Сказал, я твой друг, Саакашвили. Также он в Украине, как только в Афганистане, как только стал президентом, платил более 1 миллиарда 470 тысяч человек, которые я каждый день их встречаю в Ганнове, в Франкфурте, в Германии встречаю. Каждый день. Это же люди, которые приехали вот в 4-летней каденции Трампа. Платил им и заставил через Ахмеда Карзая, который вот 1,5 триллиона оставил на хранение от помощи Америка, Европа Путину, и Путин с этими 1,5 триллиона может еще играть еще 20 лет с вами, а вы каждый день я пишу и не обращайте внимания. Надо предъявить обвинение против Ахмеда Карзая, который он со своими компаниями отдал это деньги Путина на хранение, а потом Путин поставит его в Талибан, а Талибан будет временно, снова он переходит во власть и будет Ахмед Карзай работать как в Рабине Изаура на Трамп, который он 2014 год, как только захватил, оккупировал Крым, первый человек был Ахмед Карзай, который захватил, который он признал аннексию Крыма. Это же Ахмед Карзай в течение 20 лет постоянно обвинял Англию как старый враг. И этот очень большой опухоль
Ахмед Карзай. Ахмед Карзай вместе с других агентур Путина, которые учились при СССР в Афганистане, 470 тысяч человек платили, их подготовили, пугали их, что никакой, вот то, что мы создали в Катар, чтобы будет уже коалиционное правительство, этого не будет. Потому что мы талибы знаем, они неадекватные, они террористы и экстремисты. Они будут однозначно вас уничтожить за то, что вы служили в американские натовские войска в Афганистане. Вот и люди попугались и приехали еще с деньгами. Они здесь бизнесом устроили, они все хорошо устроились здесь. Хорошие дома, и была еще гарантия со стороны Трампа, который за это его надо посадить, что он здесь, в Европе, в Англии, в Америке предупредил все иммиграционные службы и все социальные, чтобы их ни в коем случае не разместить в лагерях беженцев, чтобы не засветить это то, что он преступление совершил, их платить, чтобы их освободить Афганистан и подготовить Афганистан к передаче добровольно талибам вместе с 80 миллиардов оружия в НАТО. Но представьте себе, что среди этих 470 более 100 тысяч занимались ключевые посты в Афганистане, не только в военной сфере, еще в гражданской, которые даже заставили президента Ашрафа Гани, чтобы от безвыхода покинуть Афганистан. И все, вот и видите, что за это надо Трампа посадить надолго. И сейчас снять от него вот и иммунитет, который он кандидатом. Никакой кандидат. И никакой кандидат для Орбана. Орбан это его человек. Орбан, который это оба вместе с Путиным, вместе с Ахмедом Карзаем и Медведчук, и брат Суркаса, Продюса, и все они, и Януковича, их Азарова, их сыновей, они как опухоль на третьем стадии для вас. Народ Америки, Европа, Израиль и Великобритания. И Ахмед Карзай тоже. И если эта опухоль сейчас не удалит, у вас будет постоянно стрельба в Израиль, у вас будет постоянно проблема с Россией на территории оккупированной Российской Федерации Украина, и у вас будет с каждым днем ценность Европы падать. И в итоге не будет Евросоюз, не будет НАТО и не будет Пентагон. А что тогда у вас будет? Что тогда у вас остается? А кто вам будет тогда доверять, кем бы вы не будете? Пожалуйста, господин Сорос, у вас все это в руках. Господин Байден, сейчас все в руках. Европа не допустит. Вся отсюда начинается. Вся виза до победы Трампа, до поражения Украины и Израиль, это будет на это два человека вложено. Трамп и Орбан. Всего хорошего.